Ну, во-первых, стихотворение «Мухи». Много лекарей и правоведов, президентов и иных персон, много стихоплетов, но поэту может быть один на миллион, чтоб поэту для парения отрешиться мог, нужно, чтобы ему являлась муза, вызывая у него восторг. Много жен в стране чадолюбивых, много жен вернейших на страну. Жребий музы дан тебе от Бога. Выбрал он на миллион одну. Ты же время тратишь на пустое. И давненько ноль внимания мне. Я в глубоком творческом простое только по одной твоей вине. Не сонеты, а прекрасной даме. И я в упадке, не докуражу жалобу. В небесный департамент на тебя в отчаянии пишу. Если ты не явишься к поэту и священный долг свой не отдашь, попрошу тебя призвать к ответу, как за откровенный саботаж. И теперь все творение мужчинам, а потом женщинам. И все. Мужики, а есть еще другие мы тысячи лет у власти. А оно написано, конечно, в советское время. Там, мужики, мы тысячи лет у власти. Действовали силой и речьем. Уж такие поднимали страсти, чтобы устроить жизнь путем. Мы темнили где-то там, за краем. Ждет людей счастливая черта. Ну давайте ж, мужики, признаем, что у нас не вышло ни черта. К власти женщинам мы закрывали двери. И пошел развал, распад и срам. Ну давайте ж порулить доверием нашим женам, матерям. Понимаешь? Женщины прощают нам обид. Создают из ничего уют. Все они домашние деловиты. Наше государство не пропьют. Что ж мы ждем, что влез-таки на царство тот с одной извилиной крутой, все ж приятней женское начальство, быть под нежной женской пятой. Хватит керувать нам непрерывно. Есть спасение для дворцовых ад. Не на коммунизм и не на рынок. Вся надежда на матриархат. И последнее сотворение женщинам. Сколько слышится, однако, вдруг в сердцах мужчина кинет. А, все бабы одинаковы. А, да все они такие. Спорить попусту не стоит с разобиженным героем. Столько в женщине достоинств, сколько мы их в ней откроем. У любого мужа-умника бесподобна половинка. У одной своя изюминка, у другой своя перчинка. Женщин виноватых нету, а винят их где угодно. Нет сияния ответного, значит, им тепла не додано. Женщины, вы удивительны. Женщины, вы все особенны. Только мы не все увидели, как же вы прекрасно созданы.